Нет, Андрей в школу пошел на факультатив, а Маша прибираться будет. Ничего не осталось. И тут неожиданно вспомнил о важном деле. Да, добра. Мы, конечно, могли бы еще немного посидеть. Нет, по правде сказать, я и сам собирался уходить. Подставился, да? Маленькая была ой, боже мой, господи. Придурок! Да живой вроде ничего, ничего. Блядь. Ну что ж, прощай. Мне ничего не обещай. Пройдут года и снова ты будешь у другого, так и знай. Так и знай. И дождаться меня